Я от СМИ мастер по ремонту стиральных машин. В Аждоде рекомендую. Так вот, Юра вызвал меня на ремонт машинки стиральной, и мы решили, что она старая уже, лучше ее не вкладывать в нее деньги. Но Юра, я его спросил, чем он занимается, он сказал, что он занимается, значит, лечением от храпа. А вы мне машинку починили, походу, окей. Ну, сколько мог, как и починил. Но вас интересуют больше, так сказать, медицинские дела. Так вот, мы сделали один сеанс вот, лазером. Это прошло чуть больше 2 недель. И сегодня первый раз жена сказала, что она ночью заходила ко мне, и я не храпел. Но тяжело дышал, но не храпел. И вот я считаю, что это и есть результат. Но еще Что пора возвращаться спать к жене. Подожди, еще не уверен.